Летом в отпуск торопятся практически все, в том числе и учреждения культуры, но только не Абаканские музеи. Краеведческие и железнодорожные знают, чем впечатлить искушенных жителей и гостей столицы Хакасии. Железнодорожный музей ⁇ это первое, что видят путешественники, предпочитающие самолетом и автобусом поезда. Здесь же можно узнать историю развития магистрали не только красноярской, но и российской, которая представлена в миниатюре, как, например, трассы Абакан-Сталинск и Тайшет. В общей сложности учреждение предлагает более десятка экспозиций. Сейчас все внимание приковано к выставке, посвященной Дню железнодорожника, который пройдет в первое воскресенье августа. Конечно, наш музей тоже сделан ряд новых экспозиций посвященных 115-летию Красноярской железной дороги. Это и фотовыставка, где показаны основные достижения, открытия тоннелей, где-то вот как изменились в подвижном составе объем грузоперевозок. И история пока показана в нашем музее. Главное, это наши ветераны, которые внесли большой вклад в развитие Красноярской железной дороги. Здесь можно увидеть модели ЖД-транспорта, начиная с 40-х годов и заканчивая современными поездами. Но гордость выставки – доска и книга подсчета сотрудников железной дороги с самого основания станции Абакан. Многие работали на ней целыми поколениями. Семья Филончик в общей сложности отдала дороге более 450 лет. Краеведческий тоже трудится в поте лица. Помимо постоянных экспозиций, сейчас можно насладиться работами сорского художника Бориса Гирея, а также собранием Российского этнографического музея из Санкт-Петербурга под названием «Мужчина-воин-охотник». Здесь можно познакомиться с традиционными занятиями мужчин разных народов. Это и белорусы, и украинцы, гуцулы, эвенки, хевсуры и другие народы, их народные, народные промыслы. Костюмы охотников разных эпох, оружие, походная утварь и многое другое. Но особый интерес представляют подлинное одеяние воинов-кочевников, в том числе кольчуга 19 века, подаренная далай и последнему императору Российской. Империи Николаю II. Посетить питерскую экспозицию Мужчина, воин и охотник можно до 18 августа. А в начале месяца стены музея украсят картины известного алтайского художника Григория Чора Сагуркина. Для маленьких городских жителей уже через пару недель заработает новый аттракцион в парке Орлеона Тур де Пари. Он практически уже готов к запуску. Однако ради безопасности малышей карусель должна пройти тщательную проверку и технические испытания.